Добрый день, в эфире информационная сводка. Wall Street Journal пишет о том, что отказ от Украины и допущение хотя бы частичной победы России может стать провалом внешней политики президента США Джо Байдена. Журналисты издания также отмечают, что из-за медленного темпа контрнаступления ВСУ все меньше надежд на переговоры о прекращении боевых действий в этом году. В ней также приводится высказывание экс-посла США в Киеве Джона Хербса, который считает, что все это может бросить вызов сохраняющейся способности Запада поставлять оружие, которого и без того не хватает. Очевидно, что легче оказывать дополнительную поддержку, когда дела идут хорошо, отметил американский дипломат. Накануне Дональд Трамп обвинил Джо Байдена в глупости из-за его слов о закончившихся боеприпасах. Сотрудники пограничной службы ФСБ изъяли в Бикинском районе Хабаровского края 1,5 тонны мамонтовых бивней без документов, подтверждающих их законность. Как сообщили ФСБ России, предварительная стоимость нелегальных бивней превышает 50 миллионов рублей. Упакованные в полиэтиленовые мешки, артефакты были обнаружены в тайнике под полом в нежилом помещении. Сейчас вывоз мамонтовых бивней за пределы России регулируется Министерством культуры. Определяют же возможность экспорта палеонтологических находок ученые. Контрабанда мамонтовых бивней грозит реальным тюремным сроком и солидным штрафом. Секретарь Совбеза Российской Федерации Николай Патрушев считает, что Запад на протяжении многих лет провоцирует напряженность и нестабильность в БРИКС. Однако именно эти страны могут обеспечить стабильность в мире. Об этом он заявил в Йоханнесбурге со вступительным словом на заседании высоких представителей стран БРИКС, курирующих вопросы безопасности. По словам секретаря Совбеза Российской Федерации, западные страны используют различные методы, включая военную силу, политический шантаж и экономические санкции, чтобы нарушить стабильность и ограничить влияние геополитических конкурентов. По словам Патрушева, Запад сознательно провоцирует межэтнические, межконфессиональные и межгосударственные конфликты, а также пытается устанавливать свои порядки в различных регионах, включая Африку, Азиатско-Тихоокеанский регион, Ближний Восток и постсоветское пространство. Государственная Дума на планерном заседании 25 июля приняла поправку в Закон о воинской обязанности и военной службе об увеличении границы призывного возраста до 30 лет. Нижняя сохранится на уровне 18 лет. Новые условия вступят в силу с 1 января 2024 года. Согласно поправке, призыву в армию будут подлежать мужчины в возрасте от 18 до 30 лет. Поэтапного перехода не планируется. Напомним, ранее документ поддержал профильный комитет Государственной Думы по обороне. Евросоюз выделил более 1,5 миллиарда евро Украине в качестве макрофинансовой помощи. Об этом сообщила председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен. Европейский инвестиционный банк с бюджетной поддержкой Евросоюза утвердил выделение 1,5 миллиардов евро, из которых 1 миллиард будет выдан немедленно, написала она в Твиттер. Большая часть денег пойдет на покрытие бюджетного дефицита Украины, экстренный ремонт транспортной инфраструктуры, поддержку структур госуправления и государственных предприятий, энергетику и подготовку к зимнему сезону. Второй транш пакета помощи должен быть перечислен до конца 2023 года. Он будет направлен на восстановительные работы и экономические проекты в зонах, удаленных от боевых действий. Ранее стало известно, что дополнительную военную помощь Украине в размере $400 миллионов выделят США. Практически все африканские государства подвергались давлению со стороны стран коллективного Запада. Российским властям об этом известно, сообщил официальный представитель Кремля Дмитрий Песков 25 июля. По его словам, политическая линия, которую США, Франция и другие западные страны ведут в отношении Африки, заслуживает осуждения. Также представитель российского президента отметил, что сейчас делегатам Российской Федерации и африканских государств надо собраться и провести беседу, в том числе о будущем зерновой сделки. Украина, США и НАТО никогда не были заинтересованы в оказании гуманитарной помощи нуждающимся странам. Они использовали зерновой коридор в Черном море в диверсионных и террористических целях, заявила спикер Совета Федерации Валентина Матвиенко на пресс-конференции по итогам весенней парламентской сессии. Она подчеркнула, что Россия не допустит использования Черного моря для доставки вооружения на Украину,
для использования его в диверсионных и террористических целях. Зерновая сделка, предусматривающая безопасный вывоз украинского зерна по Черному морю, была заключена 22 июля 2022 года в Стамбуле. 17 июля 2023 года Россия вышла из нее, так как другие стороны не выполняли свои договоренности. Разрыв зерновой сделки станет главной темой заседания Совета Украина-НАТО, который пройдет 26 июля в Брюсселе.